Спасти их сейчас может только внезапное наводнение. Сумы из последних сил цепляются за жизнь, а перспективы крайне туманны. Но внезапно, откуда ни возьмись, появляется ручей. Вдали, наконец, прошли дожди, и русло реки наполняется водой. Этим рыбам нереально повезло. Еще буквально несколько часов, и им настал бы конец. Живительная энергия пресной воды возрождает их к жизни. Как только вода наполняет русло реки, животные, которые выжили в этой засухе, начинают прибывать. Выжившие бегемоты, наконец, получают спасительную прохладу.